Я могу открыто сказать, в большей степени общество доброе. Мое мнение, я другого общества не видела. Я всегда видела в нем доброту. И не могу сказать, я никогда не замечала, что в отношении особенных детей как-то относились по-особенному плохо. Мы никогда не обделены вниманием, то, что касается руководства, мы не обделены вниманием жителей города и там каких-то коммерческих организаций, которые из года в год нам помогают материально, там, детям подарки, праздники не упускают из вида. Но это же все общество. Может быть, где-то на улице, где-то какой-то родитель, сегодня, ведя за руку своего особенного ребенка, может заметить чей-то там такой заинтересованный взгляд и удивленный, но мы здесь не замечаем. И все, кто пересек порог школы и зашел сюда, может быть, понимая, куда заходят, возможно. Но, тем не менее, вот лично я никогда не замечала, что на особенных детей смотрели как-то по-особенному. Сухумская вспомогательная школа для детей с ограниченными возможностями здоровья была открыта в 1974 году. В те годы школа была 4-летней, сегодня это 9-летняя школа, в которой работают дефектологи, психологи, психиатр, детский врач. Учебное заведение обеспечено кадрами и соответствует всем нормам вспомогательных школ. Сухумская вспомогательная школа на сегодняшний день контингент детей составляет 156 человек. Из них 24 человека – это индивидуальное обучение. Ребенок занимается с педагогом 1 на 1, и родители приводят детей в школу 3 раза в неделю. Они занимаются не по всем предметам, которые вообще стоят в расписании. Но остальные дети учатся в общем режиме, то есть согласно расписанию. Предметы разнятся, конечно, с общеобразовательной школы, потому как это есть предметы, которых мы вообще не проходим, то есть у нас нет таких дисциплин, как физика, химия, иностранные, но зато у нас есть очень такая интересная дисциплина, называется социальная адаптация, которая одна из первоначальных предметов в школе. Она социально адаптирует ребенка. Путем этого предмета мы детей социализируем в обществе. Трудовое обучение – очень важный предмет в школе. Кружок Монтессори, театральный кружок, там, где дети все-таки себя могут проявить, раскрыть, весь их потенциал на фоне таких предметов он виден. Но первостепенная задача коррекционной школы – это ребенка научить читать, писать, считать. Для этого есть предметы русский язык, математика, чтение, развитие речи. Но у нас есть своя программа, это уже программа коррекционной школы, свои учебники. Все индивидуально. Хочу отметить, как нас здесь встречают в этой школе. Бахилы мне уже выдали. Сейчас будут мерить температуру, выдавать маску и антисептик. Здравствуйте. Угу. Можно, пожалуйста? И маску оденьте, пожалуйста. Все, теперь можем работать. В период карантина школа не функционировала. Дети оставались дома, и связь с учителем держали по телефону. И такая система на сегодняшний день, как онлайн-обучение, она, увы, с нашими детками не работала. Во-первых, это первостепенный момент, это тот, что дети не могут так воспринимать учителя через камеру, это им создает определенные трудности. Потом материально-технической базы в этом случае у детей нет. То есть не все дети, большая часть, они не имеют телефоны, и, соответственно, ни компьютеры, и обеспечить такое обучение не могли ни учителя, ни сами дети, ни семьи. В любом случае, даже если бы это все было бы налажено, дети, которые учатся в коррекционной школе, по опыту, который нам показал, онлайн обучение, увы, не получается. То есть вот сейчас, уже спустя год, тогда, когда дети вернулись в школу, мы понимаем, что большие пробелы, и та коррекционная работа, которая была налажена в течение определенного периода с детьми уже, которые учащиеся, там не будем учитывать нулевой, 1 класс, то, конечно, она ушла на нет во многих моментах, и приходится все восстанавливать. Мы отстали от программы, но это те дети, которые наверстать эту программу, чтобы ее наверстать, надо большой период времени,
и достаточно тяжелый труд. Плюс ко всему, конечно, это и для любого ребенка такие длительные каникулы, это расхолаживание однозначно. Нана Таркил – известный педагог-дефектолог, чей вклад переоценить невозможно. Она отдала 44 года Сухумской вспомогательной школе. Мы стояли здесь у основ дефектологии. В Абхазии стояли мы, учителя Агрова Ирина Ивановна и я. Мы бы имели специальное образование, мы начинали вот дефектологическую работу в школе. Я не первый директор. До меня работала Лилия Григорьевна Лайнопула, потом работала Ирина Ивановна Агрба. Потом была назначена я самый, как сказать, это учитель, директор, который работал больше всех, работала 22 года, ушла по собственному желанию, по болезни. Сейчас назначена Виктория Валерьевна. Ну, школа хорошая, контингент сейчас большой. При советской власти существовал такой момент. У нас работала медико-педагогическая комиссия, которая могла вынести вердикт, что ребенок необучаемый. Вот ставили такой диагноз, ребенок необучаемый, и его могли со школы отчислить. В настоящее время такого диагноза нету, необучаемый ребенок. У нас есть очень сложные дети, которые практически знания, умения, навыки у них развить очень трудно, но они находятся в школе. Они социально адаптируются, они находятся в коллективе, они участвуют в мероприятиях, и это правильно. Я считаю, что да, изменился подход. Да, это прогресс, конечно, потому что ребенок, который имеет какие-то грубые нарушения, да, и он не должен сидеть дома, а этот ребенок теперь посещает школу. У нас есть такие дети, которые, придя сюда, они даже не разговаривали. Сейчас это совершенно другие дети. Во всяком случае, они по подражанию, они видят других детей, и пример подражания для них очень много значит. Поэтому, когда находятся они в школе, это для них очень хорошо. Расскажите, какой вы литературой пользуетесь на данный момент? Я вот вижу, у вас здесь книжка Вообще, в общем, такая. мы пользуемся литературой специальной, для специальных коррекционных школ. Это вот учебник был у нас довоенный, старый учебник, он уже пришел в негодность. Мы взяли, отксерили новые учебники, часть родителей, часть управления образования нам сделала. На сегодняшний день они этими учебниками обеспечены. Учебники эти доступны пониманию детей. Они работают, предмет очень этот любят, им интересен предмет естествознания, потому что они это знакомы, они постоянно встречаются и с животными, и с растениями. Так что этот предмет они любят. Вот на география, к примеру, как она у вас адаптирована? География, у нас имеются учебники по географии, но это учебники сложноватые для многих категорий детей. Вот география 6 класса, это идет общая география, там проходим стороны горизонта, родники, ручей, река, все. Ну, иногда бывает, что сложно нам это усваивать, но у нас всегда вот так вот в конце урока имеется основная мысль, мы над этой мыслью работаем с детьми, как бы ее еще раз поясняем, и вот суть дела и само то, что требуется, они это понимают. А вот иногда рассказать полностью текст, весь урок, например, вот планеты, это детям запомнить трудно. Вот у вас карта Абхазии висит. Вот как Да, вы с ней- республика. как вы с Вот ней я вам работаете? скажу, Республика Абхазия, у нас есть вот такой учебник для массовых школ. В 9 классе мы проходим предмет география. Здесь очень много тем по экономической географии, как бы зарубежная самая экономическая география, но она сложная для наших детей. Мы заменили многими этими самыми вопросами уроками из географии Абхазии, потому что как таковая география Абхазии в программу нашей школы не входила. Но мы уже давно ввели, мы географию Абхазии изучаем. Школа находится на полном обеспечении государства. То есть наше начальство, это управление образования администрации города Сухум, не финансирует школу, начиная от канцелярских принадлежностей, книг, питания и материально-технической базы, и химии, то есть это хозтовары. То есть мы полностью зависим от государства, но на протяжении всего существования нашей школы у нас никогда не было со стороны
нашего руководства, чтобы школа в чем-то нуждалась. Но питание у нас, значит, я уже говорила, за счет государственного бюджета детей кормят бесплатно 1 раз в день. Просто само меню, оно утверждается в начале года в управлении образования, составляет ее меню. У нас нет специально диет-врача, но в этом участвует педиатр, медсестра и шеф-повар. Составляется меню потом утверждается в управлении образования. Там дети, которые реально нуждаются в какой-то определенной диете, не всегда получается им отдельно готовить, но сама еда, которая готовится столовая, она вся такая полудиетическая, потому что и техника позволяет все. Ну и в любом случае санэпидстанция не разрешает такие какие-то продукты, которые противоречат нормам школы. Ну, как в детском саду. В школе ведут прием квалифицированные специалисты, к примеру, врач-психиатр с очень солидным стажем и опытом работы именно с подростками и детьми Заира Джиуева. По ее мнению, в этой области на сегодняшний день огромный пробел. К сожалению, с детской психиатрией, конечно, у нас проблемы есть, безусловно. Собственно говоря, детская психиатрия, она как бы была, можно сказать, аннулирована даже в России после того, как разрушился Советский Союз. Тогда была очень сильная детская психиатрия. Но почему-то потом эту даже должность просто упразднили. И я не знаю, как и что, но факт остается фактом. Без этой дисциплины, без этих специалистов очень трудно оказалось работать. Неврологи, безусловно, и другие специалисты, педиатры, и другие доктора в силу своей грамотности, широкого кругозора медицинского, они справлялись. Но, как показала вот практика, без специализированного подхода к этой проблеме очень сложно. Психиатрия как таковая, она до войны у нас была очень хорошо поставлена. У нас был в диспансере детский психиатр, у нас было, в больнице было детское отделение. Оно было так грамотно организовано. У нас было там гериатрическое отделение, женское, и половина отделения. А половину отделения занимали дети. И это очень положительно влияло и на этих пожилых женщин, и на детей. То есть они как-то друг друга очень устраивали. И то, что было, оно было. Тогда наша больница, позволю себе просто напомнить, входила в 10 лучших стационаров психиатрических в СССР. К нам приезжали всякие академики и отовсюду, и консультировали, мы пользовались этими консультациями. То есть мы очень широко сотрудничали. На базе школы организован музыкальный кружок для детей. Все декорации, костюмы сделаны руками детей. То есть, естественно, не без помощи педагогов. Здесь задействована и столярная мастерская, то есть мальчики. Межпредметная связь, межкружковая связь. Составляем программу, дети работают по программе. Значит, изготавливают такого рода поделки. Далее педагог трудового обучения, значит, организовывает 2 раза в год ярмарку продаж поделок. Дети это продают. Далее вырученные деньги тратят опять на материал, дабы продолжить. Сами знаете, все это все недешево. Но сейчас в наличии всего очень мало, потому что год мы не работали. Сейчас дети вышли. Вот я у вас здесь вижу такие профессиональные швейные машины. Они как-то тоже задействованы? Конечно, дети, первостепенная задача трудового обучения, девочки шьют. Знаете что, сегодня на рынке труда уже многие вещи, которые раньше по программе были включены, они уже не востребованы. Мы перешли в педагогику трудового обучения, решила, что можно сегодня, не наволочку пошить, а сделать, допустим, декупаж. То, что модно, то, что модно. Вы понимаете, дети заканчивают школу, надо трудоустраиваться.
Но сегодня, как раньше вот при советской власти, вот директор старый наш рассказывала, трудовое обучение проходило так, что дети шили под одеяльники, просто где-то потом это реализовывалось, и в основном после вспомогательной школы они все шли в домот работать. Сейчас, увы, это наладить мы не можем, трудоустроить не получается. Ну вот, такой креативный, творческий педагог обучает их таким новомодным методам, хендмейд. Ну, там дальше уже посмотрим, как жизнь показывает, где они это применяют, но для школы. Здесь это вот всё. стенд очень Да. интересно, тоже расскажите о нем, здесь пасхальная какая-то тематика. В этом году, может, все-таки успели что-то Да, у нас применить? новый, да. Опять-таки это все у нас вырезается на уроках по столярному делу мальчики, по шаблонам. Девочки, соответственно, уже декорируют. Вот эти тоже, вот, то есть практически все. Даже вот эта курочка тоже. Возрастная категория какая вот здесь, вот кто работает? 5-9 класс, старшие уже классы, они задействованы в кружке. Так, еще, естественно, мы работаем, мы любим работать с фетром для моторики рук, для воображения, то есть все у нас задействовано. Еще они очень любят вышивать. У нас здесь тоже представлены их работы, но очень много работ, опять-таки, принимают участие у нас в ярмарке, которые уже проданы. Да, и даже вот этот вот элемент декора, та же радуга, флажочки, вот все это у нас выполняется, декорируется. Это создается здесь. Дети школы активно принимают участие в городских акциях. Ну, мы так же, как и все наши горожане, и, соответственно, все учащиеся массовых школ тоже принимали активное участие. Мы, как все, в основном мы во всех акциях участвуем и взяли вот свой прилегающий участок. Дети с радостью приняли активное участие, мы убрали все, покосили, с помощью взрослых, конечно, все подмели и почистили. Дети изъявили желание покрасить стволы деревьев, чтобы это было красиво. И вот мы навели красоту, также решили вот эту зону привести всю в порядок. Мы решили здесь сажать цветы, так как у нас в школе мало территории, у нас там тоже цветы. Ну и мы решили выйти и здесь тоже наводить красоту. И с помощью наших старшеклассников мы привели в порядок все. И вот, соответственно, видите клумбочку, которая у нас появилась. И дальше мы посадили цветы и хотим продолжить всю территорию облагородить. Но не все так безоблачно. Педагогам школы приходится проводить беседы не только с детьми, но и с их родителями. Бывает так, что родители сами не в состоянии следить за ребенком, который нуждается в помощи. Так как у нас в основном, к большому сожалению, дети из неблагополучных семей, конечно, приходится проводить большую работу, которая, конечно, не дает желаемого результата, потому что есть такие родители, которых на самом деле надо лишать родительских прав. Чтобы помочь этому ребенку, ребенка надо извлечь из этой среды. Но, к сожалению, у нас нет такой возможности нашего государства извлекать из такой среды детей. Но проводим совместно с инспекторами ПДН, мы посещаем их на дому, проводим беседы, но, к сожалению, беседы никакого желаемого результата не дают. Хотелось бы, конечно, чтобы больше внимания уделялось этим детям, потому что если мы хотим спасти этих детей, продумать все, как можно помочь этим детям. А на самом деле есть немало детей, которым нужна экстренная помощь. То есть родители пьющие, родители, увлекающиеся всякими психотропными веществами. И они, насилие над детьми происходит, и положить этому конец невозможно, если мы не будем извлекать этих детей из этой среды. Школа с утра до полудня, да, эти дети под защитой в этот промежуток времени, а потом они уходят в никуда. Вот даже буквально вчера приходил мужчина, который на камере принес съемку, показал нам, там был наш ученик, который нанес вред материальный, он повредил его машину. Это произошло в 10:30 ночи, довольно-таки позднее время. Ну, ребенок находился дома. Конечно, соответственно, у нормальных родителей, да, ребенок подконтрольно в такое время давно должен спать.
Ну вот школа не может проследить в это время за детьми, к сожалению, происходят вот такие вещи, которые имеют место быть. Вот на базе вот этой школы, где я работаю уже почти 10-11 год, у нас в основном преобладают различные задержки психоречевого развития, психологического развития. Ошибка бывает в том, что они не прослеживаются. Обычно в садик редко ходят в силу разных причин. А потом стараются, понимаю родителей, никто не хочет своего ребенка как-то вот в какие-то другие условия от общепринятых. Поэтому они стараются попадать в общеобразовательные школы. Да, там тоже идут навстречу, в этом ничего такого нету. Просто ребенок по своему развитию, он еще не готов. В садике не определили его готовность к школе. А в школу он пришел, и сразу на него обрушивается школьная программа, которая ему трудна в усвоении, а окружающие дети, они ее как-то усваивают. И начинается вот там. То есть, как обычно бывало, раньше я помню и свои школьные годы, кто-то в классе не успевал и становился предметом насмешек. Это еще хуже влияет на ребенка. Когда предлагают какие-то варианты показать или психологу, или вот обратиться, как-то включиться в процесс образовательный ребенка, оказать ему помощь. Есть и психологи в школах. Я не могу сказать, что у нас нет этого всего, есть. Но иногда родители не идут на это, чтобы сразу вовремя хотя бы перевести ребенка, или индивидуальные занятия, или коррекционные классы. Не обязательно сразу попадать во вспомогательную школу. У нас должен быть вообще контингент. Это чистая умственная отсталость легкой степени. Легкой степени. Но у нас бывают разные, потому что у нас другого выхода нету. И этих деток мы не можем вот так оставлять. Как Международному дню защиты детей, увы, у нас не получается 1-го, а вот 2-го, дети нашей школы готовят акцию, так называемый «Посыл в мир», с таким названием «Дети все одинаковые, мир один для всех», вот с такой вот тематикой. Весь сценарий мы пока еще держим в секрете, мероприятие будет небольшое, если вот все желающие, кто хочет это увидеть, могут подойти сюда 2 числа к 11 утра.